И сегодня я решил перейти на какую-то другую игру. Это игра под названием Метель. Возможно, вы в нее играли, а возможно и нет. Я в эту игру играл, но года так 2 назад. Да, где-то так. Здесь куча всего изменилось. Давайте посмотрим. Я здесь вижу то, что уже прибавилось плюс 2 человека. А вот этих вот 2 человек не было. Ну что ж, присаживайтесь поудобнее, а мы погнали. Находимся в игре. Я не помню, как тут уже выбраться. Вижу отмычку. Почему ты... А как мне встать? О. Что мне сейчас... Я помню 100% за этой... Ставим обратно. В эту игру я играл давно, поэтому я уже все забыл. Точно вспомнил, я вспомнил. Нам нужен молоток. Нам нужен сначала молоток. Ну как там с деньгами? Это... вот он. Теперь нам нужно подойти сюда, разбить, взять ключ и выйти в меню. Погодите-ка, что-то здесь не так. Видимо, наверное, показалось. Вот эту фразу я ее выучил, потому что я столько раз ее слышал. Что нам дальше нужно? Нам дальше, наверное, нужно открыть этот ящик. Открываем, берем лоб, закрываем обратно, чиним провода. Вот, да, нам нужен угадать пароль. Так уж это было и долго. Тут нам надо вот это вот уронить, чтобы достать что-то. Что это тут на шкафчиках? Это лом просто. Опача. Это нужно, чтобы открыть тиски. Получаем ключ. Открываем раковину. Я ее не могу отодвинуть. Ладно, вот так. Отвертку. И обратно. Закрываем. Полезаем обратно. Погодите-ка. Что-то здесь не так. Блин. Наверное, показалось. Ну, дальше нам нужно открыть вот это. Открою. Вы в комментариях писали, почему я пропал. Я пропал, потому что я не мог записывать ролики, так как у меня была учеба. Я ходил к репетиторам. И в принципе у меня мотивации не было записывать. Не знаю почему. Настроение было такое, наверное. Если хотите, то пишите вопросы в комментариях. Я буду на них отвечать или в роликах, или в комментариях. Ничего себе там голова. Ничего себе здесь дворик сделали. Здесь, по-моему, просто была тогда пустошь и ветер. Что нам дальше нужно? Нам нужно кусачки эти. Неужели тут что-то не заспавнилось? В раковине ничего. Тут тоже ничего. Возле раковины. Ах ты ж. Ну ничего. Сейчас по-бырикому тут его порешаем. Хоп, все, берем. На место опять ставим. Делаем кирку. Вот это же надо по-любому чем-то перекусить. То есть я такой лошара, что просто промахнулся. Потом заберем. Как я промахнулся, боже мой. Нечего до меня докопаться. Ждем. Спасибо, клоун. Я тебя благодарю за ключик.
Тут обычный рычаг был, когда я последний раз играл. Ну ничего. Залазим. О, стоп. Не залазим, а кусаем, открываем, забираем. Тут рычаг. Нужно включить это. Заходим сюда. Засор. Или как там его? У нас поднимается лифт. Вась. А, я думал, что уже что-то не хочет нажиматься. Аливидерчи, братанчик. Спасибо, что пригласил на чай, но мне у тебя не понравилось. Было весело. О, это что? Что это? Куда я попал? 7. Чё это? Мирная собака. Ой. О, пёсель, здорово, ты меня встречаешь? Ой, тебе что-то не нравится. Там было 7, я помню. Вы можете забрать? Нет? А что здесь? А, пароль, ничего себе. Знаю. Я здесь в первый раз, ребята. Ема. Я такой вижу, что мне киркуч забрали. Нормально тебя там. Чё, завтыкал? Ну ладно, ребята, на этом мы, наверное, будем заканчивать. Спасибо за просмотр и то, что поддерживаете меня лайками. Я благодарен вам. Вот, с собачкой мы прощаемся с вами. До новых встреч. Пока-пока.